Eu quero saudar os irmãos e, com a paz do Senhor Jesus, é um grande privilégio estar com vocês novamente aqui nesse culto de sexta-feira. Я хочу поприветствовать всех миром Божьим и сказать, для нас большая радость и большая привилегия в эту пятницу снова быть со всеми вместе, братья и сестры. Quero dizer aos irmãos que há um amor muito grande do nosso povo aqui nos Estados Unidos para com o povo da Rússia e de todos os países da antiga União Soviética. И я хотел сказать, что наш народ здесь, наши церкви в Америке любят вас всех, молятся о вас, о церквях в СНГ. Nós temos uma família representante dessa região aqui que não nos deixa esquecer de vocês. У нас здесь целая семья, которая вас тут представляет, и из-за них мы никогда о вас не забываем. E durante as nossas reuniões semanais, junto com o pastor Alexandre e outros pastores, a gente está sempre lembrando de vocês nas nossas orações. И на наших еженедельных пасторских собраниях вместе с пастором Алexandre мы всегда в наших молитвах вспоминаем о вас. Muito bem, meus irmãos, o assunto nosso hoje é dentro de uma revelação, dentro de uma visão que o Senhor mostrou na nossa última reunião. И тема сегодняшней нашей проповеди основана на одном из видений, которое Господь дал на последнем нашем собрании. É o assunto da palavra da vida e a palavra viva, as diferenças entre a palavra da vida e a palavra viva. Господь сказал, чтобы мы поразмышляли о слове жизни и о живом слове, и о разнице между словом жизни и живым словом. Eu convido os irmãos para abrirem em dois textos. Primeiramente, no Salmo 119, versículo 105, que é outra referência lá, né, Samir? Ага. И я хотел пригласить вас. Мы в самом начале зачитаем два текста Священного Писания. Первый текст – это 118-й Псалом, 105 стих. E depois no Salmo, aliás, em Isaías 30, 21. Потом мы зачитаем Исаию, пророка, 30 главу, 21 стих. Eu vou pedir ao pastor Samir que leia esses dois textos, o Salmo 119, 105 e Isaías 30, 21, por favor. Я попрошу пастора Самира зачитать Священное Писание сначала Псалтырь 118, 105, потом Исаия 30, 21. Так нам говорит Слово Божье, возлюбленный. «Слово Твое – светильник ноге моей и свет стезе моей». И в Исаии написано: «И уши твои будут слышать слово, говорящее позади тебя. Вот путь, идите по нему. Если бы вы уклонились направо, если бы вы уклонились налево». Аминь. Muito bem. Nós observamos, meus irmãos, que há uma grande bênção na palavra de Deus. A palavra de Deus é a palavra da vida и também é a palavra viva. Возлюбленные, мы уже все знаем, да, что Слово Божье является огромным благословением для нас. Слово жизни и живое Слово. Eu gostaria de, antes de continuar, que o Samir contasse um dom, esse dom que foi dado na nossa reunião, que é uma visão muito importante para nós entendermos essas diferenças. И прежде чем мы приступим, я попрошу пастора Самира, чтобы он зачитал дар, который Бог дал на нашей встрече, потому что он очень важен для того, чтобы мы увидели эту разницу. В видении Бог показал, что были две Библии. Первая Библия была большая, очень красивая Библия. И на обложке этой Библии стояла печать с именем человека какого-то. И другая Библия, она была как пергамент, да, кожаная книга, и на ней тоже стояла печать, но печать стояла и на первой, и на последней странице. Но эта печать уже была печать Агнца. И эта печать Агнца, она была из красного такого алого цвета. Первая Библия, она имела слово написанное, да, фразу, написанную в самом низу, почти незаметно. Было написано секуляризированное слово.
И Господь, Он привлекал наше внимание на это маленькое название, которое почти никто не замечал. И так было два вида Библии. Господь сказал, огромное количество людей имеет вот этот первый экземпляр Библии, большая, красивая, но секуляризированная. Но вам нужно использовать этот второй экземпляр. Аминь. Amém. Obrigado, Samir. A palavra de Deus, meus irmãos, a Bíblia, tem duas origens: aquilo que é histórico e aquilo que é profético. Слово Божье имеет два источника. Один источник, он исторический, другой источник, он пророческий. Quando nós lemos em Hebreus 4:12, o texto diz que a palavra de Deus é viva e eficaz, é mais penetrante do que qualquer espada de dois gumes. Когда мы читаем послание к Евреям 4:12, там говорится, «Ибо Слово Божье, оно живо и действенно, и острее всякого меча обоюдоострого». E é uma espada que penetra até a divisão da alma e do espírito, juntas e medulas. Это меч, который проникает до разделения души, духа, составов и мозгов. E ela também é apta para discernir os nossos pensamentos e as nossas intenções do coração. Оно также способно судить помышления и намерения сердец наших. Então, quando a Bíblia é comparada a uma espada, nós observamos dois gumes, dois fios. Да, отметим, что Библию сравнивают с обоюдоострым мечом. Да, мы понимаем, что там два лезвия, двухстороннее лезвие. Isso nos leva a entender que a palavra de Deus tem dois fundamentos: a inspiração e a revelação. То есть две режущих стороны. Это приводит нас к пониманию того, что Слово Божье имеет две основы: вдохновение и откровение. O propósito de Deus ao nos dar a Bíblia é apresentar o projeto de salvação para o homem, desde o primeiro livro, né, desde Gênesis até o Apocalipse. И Божий замысел, да, в том, чтобы дать нам Библию, потому что Библия, она представляет план спасения человека, который от первой книги Библии, Бытия, и до последней, до Откровения. E essa salvação está centralizada na pessoa gloriosa do Senhor Jesus, que é revelado pelo Espírito Santo em toda a Bíblia. И это спасение, оно сосредоточено на славной личности Господа Иисуса, и Он раскрывается Духом Святым на протяжении всей Библии. Por figuras, por símbolos, por alegorias, até pela aparição do Senhor Jesus como o anjo do Senhor e outras figuras, né? Да, то есть Он показывается в образах, в символах, в аллегориях, в явлениях, в образе ангела Господня в Ветхом Завете Господа Иисуса и других образов. Jesus é o cordeiro, ele é o bom pastor, ele é visto no tabernáculo, ele é o leão da tribo de Judá e tantos outros símbolos e tipos que o Senhor Jesus é apresentado na Bíblia. Итак, Господь Иисус представлен как агнец, но Он также представлен как добрый пастырь. Он сам является скиней, Он лев из колена Иудина и очень много других символов и прообразов. Vamos falar um pouco sobre os fundamentos, a inspiração e a revelação. И мы поговорим немножечко об основании Библии, да, о вдохновении и об откровении. Porque são segredos do Espírito Santo para o seu povo. Потому что это секреты Духа Святого, сокрытые для народа Его. Então, meus irmãos, para nós entendermos a Bíblia na sua profundidade, é necessário compreender esses dois elementos que guardam os mistérios da palavra. Так, чтобы нам понять Библию во всей ее глубине, необходимо понять этих два ключевых элемента, хранящих в себе тайны Слова. Esses mistérios estão dentro da sabedoria de Deus, mas Deus sempre quis compartilhar esses seus mistérios com o homem. То есть эти тайны, они находятся в пределах мудрости Божьей, да, но Он хочет поделиться ими со своими слугами верными. Deus não fará coisa alguma sem antes revelar os seus mistérios, os seus segredos aos seus servos, os profetas. Как написано, да, Бог ничего не делает, не открыв прежде своим друзьям, своим слугам, пророкам.
E nós sabemos que um dos propósitos da autorrevelação de Deus é se fazer conhecido. Ele quer que nós o conhecemos mais intimamente. И одна из целей Божьего такого самооткровения – это дать нам познать себя. Он хочет, чтобы мы имели с ним близкие отношения, познавали его. Deus quer que saibamos mais a respeito da sua pessoa, da sua vontade, da sua palavra, dos seus propósitos para com a nossa vida. Бог хочет, чтобы мы больше познавали его суть, его личность, его волю, его слово и целях его для нашей жизни. E Deus usa a sua palavra para isso. И Бог использует для этого слово свое. Deus antigamente falou, né, muitas vezes aos pais pelos profetas, mas nesses últimos dias ele está nos falando através do Filho. Бог многократно и многообразно говоривший издревле отцам в пророках, в эти последние дни говорит нам в Сыне. O autor de Hebreus fala isso logo no primeiro versículo do livro. Тот, кто написал книгу евреям, он пишет это с самого первого стиха. Agora, no capítulo 2, verso 4 de Hebreus, há um texto interessante que diz assim: testificando também Deus com eles por sinais, milagres e várias maravilhas e dons do Espírito Santo distribuídos por sua vontade. И 2 глава, 4 стих послания к евреям говорит: при засвидетельствовании от Бога знамениями, чудесами, различными силами и раздаянием Духа Святого по воле Его. У них написано еще раздаянием даров Духа Святого по воле Его. O que significa, meus irmãos? Significa que Deus continua falando, Deus não parou de falar. Что это означает, братья и сестры? Это говорит о том, что Бог, Он не перестал говорить, Он продолжает говорить и в наши дни. Então, eu queria que o Samir colocasse aquele outro quadro, Samir, por favor. Давайте на слайд, пожалуйста, покажите вот ту картинку. Então, observem, meus irmãos, a inspiração. Вы видите, да, что там есть вдохновение. A inspiração está em azul, né? E a revelação. И откровение, богодухновенность, да, то есть она в голубым, и откровение написано. Então, eu vou explicar isso melhor, né? Entre a inspiração e a revelação está aquilo que é o profético. Я объясню, что между вдохновением и откровением как раз-таки содержится то, что называется пророческим. Então, vamos falar um pouquinho sobre a inspiração da palavra de Deus. Давайте поговорим сначала о богодухновенности Священного Писания. 2 Pedro 1:2. Pode colocar se tiver o texto, Samir. 2 Петра 1:2. Sabendo primeiramente isso, que nenhuma profecia da Escritura é de particular interpretação, porque a profecia nunca foi produzida por vontade de homem algum, mas homens santos de Deus falaram, inspirados pelo Espírito Santo. Простите, 2 Петра 1:20-21. Зная прежде всего то, что никакого пророчества в Писании нельзя разрешить самому собою, ибо никогда пророчество не было произносимо по воле человеческой, но изрекали его святые Божьи человеки, будучи движимы Духом Святым. Então, nós observamos que homens santos de Deus foram inspirados pelo Espírito Santo para escrever a Bíblia. Итак, святые Божьи человеки, они были вдохновлены Святым Духом записать Священное Писание. Em 2 Timóteo 3:16, diz isso, né, que toda a escritura divinamente inspirada é proveitosa para ensinar. Итак, 2 Тимофея 3:16 говорит, да, нам, что все Писание богодухновенно и полезно для научения. Muito bem, então nós observamos nesse quadro, aí está 2 Timóteo, né? 3:16, toda a escritura, eu não sei como é dito em russo, Samir, mas toda a escritura é divinamente inspirada ou toda a escritura divinamente inspirada é proveitosa? Está escrito toda a escritura divinamente inspirada e proveitosa. E proveitosa, ótimo. Então observamos aí que a palavra de Deus é inspirada pelo Espírito Santo.
Итак, мы видим, да, в этом стихе, в 2 Тимофею 3,16, что все Слово Божье, оно богодухновенно. Agora, coloca aquele gráfico, por favor, quando mostra a inspiração e a revelação. И сейчас вот если график, если можно, высветите, где показано, да, вот богодухновенность и откровение. Muito bem. Então, vimos a respeito da inspiração. Agora vamos falar sobre a revelação. Итак, мы увидели, да, богодухновенность. Теперь мы поговорим немножечко об откровении. A revelação é a descoberta de um conteúdo histórico em um texto, palavra ou verso, que esconde aquilo que é profético. Так, откровение – это открытие, когда из исторического содержания в тексте, в слове или в стихе Дух Святой открывает пророческое содержание его. Eu vou repetir isso, Samir, por favor. É a descoberta de um conteúdo histórico em um texto, palavra ou verso, que esconde aquilo que é profético. Я повторюсь, откровение – это открытие, когда из исторического содержания в тексте, слове и стихе Дух Святой открывает пророческое содержание, сокрытое в нем. E o que é o profético? И что такое пророческое? É todo projeto ou mistério que vem da eternidade, onde só se manifesta a vontade de Deus através do Espírito Santo. Пророческое – это весь проект или вся тайна Божья, исходящая из вечности, где только воля Божья проявляется через откровение, данное Святым Духом. É Jesus presente, é o mistério vivo. Живая тайна – это Иисус живой и присутствующий. Então, ele se encontra entre a inspiração e a revelação da palavra. Isso é o profético. Он находится между богодухновенным Писанием и откровением Слова. Это и есть пророческое. Sem a revelação, observem, sem a revelação nós podemos facilmente cair na nossa razão. Без откровения мы с легкостью, да, можем заблудиться, впасть в наш разум. Nós vamos pegar o texto da Bíblia e vamos derivar para interpretações baseadas na nossa cultura, nos nossos conceitos humanos. Мы возьмем стих какой-то Священного Писания и начнем дрейфовать к толкованиям, основанным на нашем образовании, на наших человеческих представлениях в букве. Podemos cair, como disse o Dom, numa interpretação secularizada, apenas literária da Bíblia. Мы можем скатиться, да, в такое истолкование секуляризированное или буквальное истолкование Библии. O que a gente chama uma interpretação na letra, né? То, что мы начинаем, называем, да, истолковывать по букве. E se nós cairmos na nossa razão, meus irmãos, nós vamos fugir do propósito de Deus, que é o de se revelar ao homem, trazendo os mistérios que vêm da eternidade, e não da nossa razão. Итак, если мы заблудимся в этих человеческих мыслях, толкованиях, представлениях, мы промахнемся мимо цели Бога, которая состоит в том, чтобы открываться человеку, донося до нас тайны вечности. Então, esse gráfico mostra claramente, não é? A razão vem pela letra, pela nossa cultura, pela filosofia e até por uma teologia feita segundo conceitos humanos. Итак, в этом графике вы можете ясно видеть, что разум, он пользуется буквой, нашим образованием, нашими знаниями, нашими представлениями о мире и даже теологией, да? Então, nós observamos que a inspiração e a revelação têm alcances diferentes. Итак, мы видим, что богодухновенность и откровение совсем на другом уровне. A inspiração nos mostra a palavra da vida. А богодухновенность показывает нам слово жизни. E a revelação nos apresenta a palavra viva. И откровение представляет для нас живое слово. Vamos exemplificar, meus irmãos, no texto de Isaías 30, 21. Vamos explicar melhor essas diferenças. Давайте мы рассмотрим на примере эту разницу. Возьмем текст в Исаии 30, 21, да? Pode ler para nós, por favor, Samir. «И уши твои будут слышать слово, говорящее позади тебя. Вот путь, идите по нему». Muito bem. A primeira parte do versículo aponta o caminho.
Итак, первая часть стиха, она указывает на путь. Este é o caminho. Вот путь. E a segunda parte manda andar nele. А вторая часть, она повелевает, идите по нему. Quando você aponta o caminho, é a palavra da vida. Jesus é o caminho. Когда указывается на путь, это слово жизни, да, потому что Иисус – это путь. Ele é o autor da salvação, ele desceu da sua glória, morreu pelos nossos pecados, ressuscitou ao terceiro dia e vai voltar. Isso está escrito na palavra. Он автор нашего спасения, да, он оставил славу свою, он пришел в этот мир, он умер за грехи наши, он воскрес для нашего оправдания. Это то, что богодухновенное Слово Божье говорит нам. Então, os homens inspirados por Deus escreveram. Aquilo que está escrito na Bíblia é inspiração. Nós cremos nisso. Итак, слуги Божьи, рабы Божьи, будучи вдохновленные Духом Святым, написали Слово Божье. Мы верим, что все Писание богодухновенно. E são fatos que, por si só, são inteligíveis, são entendidos. Это мы верим, да, что сами эти факты, да, они ясны, они доступны, понятны. Isso é a palavra da vida. Jesus, eu sou o pão da vida, a água da vida, a ressurreição e a vida, o caminho, a verdade e a vida. É a palavra da vida. Это все слово жизни, да, вся Библия. Он говорит, я хлеб жизни, я вода жизни, я воскресение и жизнь, я путь, истина и жизнь. Это слово жизни. Agora o texto continua, meus irmãos, o texto diz assim, andai nele. Но текст продолжает и говорит нам, идите по нему, или как у них написано, идите в нем. Agora, como é que nós podemos andar nesse caminho que é Jesus? Итак, каким образом мы можем идти по этому пути, который есть Иисус? Só poderemos andar pela revelação do Espírito Santo, nos orientando como devemos seguir a Jesus pelo caminho. Мы только по откровению Духа Святого, указывающего нам, как идти, мы можем идти по этому пути, который есть Иисус. E o texto continua ainda dizendo, e os teus ouvidos ouvirão a palavra que está por detrás de ti, dizendo. И текст говорит, да, и ваши уши будут слышать слово позади вас, говорящее. Porque essa voz que vem por detrás é a revelação que vem da eternidade, da boca do Espírito Santo, para dirigir o homem no caminho certo. Это слово позади нас, это слово, исходящее из вечности, когда устами Духа Святого Бог говорит нам, направляя нас на путь вечный. Então, meus irmãos, a palavra viva, ela traz o texto que foi escrito lá no passado para alcançar o nosso coração no dia de hoje. Итак, слово «живое», да, оно использует текст, который был написан в прошлом, чтобы достичь нашей жизни сегодня. E quando essa palavra é aplicada diretamente ao nosso coração, para a nossa necessidade desse momento, é a palavra viva. И когда это слово применяется сегодня к нашей жизни, к нашим нуждам, это и есть живое слово. É a palavra que faz arder o nosso coração, a exemplo do que aconteceu com os discípulos no caminho de Emaús. Живое слово, оно заставляет сердце человека гореть, как оно горело у учеников на дороге в Эмаус. Jesus trouxe toda a palavra do Antigo Testamento, né, dos pais, dos profetas, e trouxe para a necessidade deles ali, naquele momento. Потому что Иисус говорил, да, о книгах исторических, о пророках, и Он принес все эти пророчества для нужды их в тот момент, когда Он с ними говорил. Então, o mistério que estava escondido na palavra da vida foi revelado e se tornou palavra viva para eles ali. Итак, вот та тайна, которая была сокрыта в написанном слове, в слове жизни, она была принесена и открыта для них, ожила для них в тот момент. Então, observem, meus irmãos, quando compreendemos a revelação que estava escondida no texto,
a palavra da vida se torna palavra viva. Итак, обратите внимание, что когда мы постигаем, да, этого духовного содержания в написанном слове, применяем к нашей жизни, оно становится живым словом для нас. E uma coisa interessante, meus irmãos, é que a revelação não requer esforço humano ou capacidade intelectual para isso. É uma ação do Espírito Santo. Итак, обратите внимание, да, откровение, оно не требует человеческих усилий или способностей каких-то чрезвычайных. Это действие самого Святого Духа, открывающие тайны Божьи народу его. Nós observamos, meus irmãos, que principalmente nesse momento que nós estamos vivendo, Deus está se revelando muito desta maneira, e nós não podemos ficar só na palavra da vida, nós temos que entrar na palavra viva. Итак, возлюбленные, особенно в этот момент Бог, Он открывается и хочет открываться особенным образом, поэтому мы не можем пребывать только в слове жизни. Vamos ver outro exemplo que nos traz bem no momento que nós estamos vivendo. Em Êxodo, capítulo 12, nos fala de muitas coisas importantes. Давайте мы взглянем на еще один пример, который хорошо это раскрывает. К примеру, если мы вспомним книгу «Исход», 12 главу. Então, primeiramente, vamos falar sobre os fatos históricos que a palavra da vida nos apresenta. Давайте сначала взглянем на исторические факты, которые представляет нам слово жизни. Eu tenho certeza que os irmãos conhecem bem esse texto. Ali fala da morte do cordeiro, do sangue nas portas e todas as orientações de Deus para a saída do povo de Israel do Egito. Оно говорит нам, да, о смерти закланного агнца, там, о крови, примененной к дверям, косякам и перекладинам, и всех тех инструкциях, да, которые Бог давал для того дня, для той ночи. Então, meus irmãos, nós estamos vendo, quando o Espírito Santo aplica o texto na revelação, nós conseguimos entrar no profético, e é uma ação do Espírito Santo. Итак, когда Дух Святой начинает открывать и применять этот текст в Откровении, мы можем тогда войти в пророческое, в суть текста. Então, a dependência do Espírito Santo é uma coisa importantíssima nessa hora, né? Aquele que escreveu, que inspirou para ser escrita, é o mesmo que vai revelar, que é o Espírito Santo. Итак, действие Святого Духа, да, оно очень важно в это время. Он, кто вдохновил это Писание, и только посредством его действия мы можем проникнуть в пророческую суть. Vamos ver rapidamente alguns detalhes importantes desse texto. Давайте быстренько взглянем на некоторые детали этого текста. O momento da saída do povo de Israel do Egito fala do momento da saída da igreja desse mundo. Момент исхода Израиля из Египта говорит о моменте исхода церкви из этого мира. A praga das trevas fala da noite, fala do momento profético que nós estamos vivendo. Казнь тьмы, да, ночи, говорит о пророческом моменте, в который мы с вами живем сегодня. É desnecessário entrar em muitos detalhes, porque essa noite espiritual se abateu sobre todo mundo, né, com os temores noturnos, podemos dizer. И нет необходимости все это описывать, как эта ночь обрушилась на весь мир, принеся эти страхи ночные. Вы видите, что происходит в мире. Essa pandemia que trouxe os temores noturnos sobre toda a humanidade. Включая эту пандемию, которая принесла страхи ночные, да, по всему миру. Também Deus deu muitas orientações ao povo de Israel para o momento da saída. И подготовка народа Израиля к исходу, да, Бог дал очень детальные инструкции. Para que eles estivessem preparados, assim como a igreja nessa hora, nesse momento final, tem que estar preparada para sair. Для того, чтобы они были приготовлены к исходу, как и церковь в данное время должна быть уже готова к ее исходу из мира. Então, de que forma a igreja precisa estar preparada? Da mesma forma que o povo de Israel no Egito. Каким образом церковь должна себя приготовиться? Точно так же, как народ израильский в Египте. Então, a importância vital do sangue do cordeiro nas portas. Жизненно важно, чтобы кровь агнца была на косяках и перекладинах дверей. Vejam, irmãos, a importância
do poder do sangue de Jesus hoje no nosso coração. O sangue do Cordeiro livrou Israel de perder os seus primogênitos. O sangue de Jesus nos livra do pecado e da morte. Посмотрите, насколько это важно, да, кровь Агнца спасла народ Израиля от потери первенца, да, и кровь Иисуса Христа сегодня избавляет нас от смерти, от греха, от потери нашего первородного. E se Jesus não tivesse sido morto e ressuscitado, nós também não teríamos o Espírito Santo em nossos corações. И если бы Иисус не умер, не prolил свою кровь, не воскрес, мы сегодня не имели бы Духа Святого в сердцах наших. Então, o sangue age no corpo para dar vida, assim como o Espírito Santo age no corpo de Cristo para dar vida à igreja. Как кровь физическая циркулирует в физическом теле, принося жизнь в каждую клеточку, так и Дух Святой – это кровь в теле Христовом, который циркулирует и приносит нам жизнь. E a igreja, como o corpo de Cristo, também pode sentir as operações do Espírito Santo em seu interior, né? Através dos dons espirituais, do batismo com o Espírito Santo e todas as manifestações extraordinárias do Espírito. Так церковь, как тело Христа, также может ощущать действие Святого Духа внутри нее. Это проявление духовных даров, это крещение Духом Святым и всевозможные чудотворные проявления, да? Então, aquele sangue lá nas portas fala da operação do sangue de Jesus hoje na vida da igreja. Итак, кровь, которая там была на дверях, она говорит о действии крови Иисуса сегодня. Fala das operações gloriosas do Espírito Santo no corpo de Cristo. Говорит о славном действии Духа Святого в теле Христовом. Então, a palavra se torna viva, não é apenas um fato histórico, não é apenas a palavra da vida, mas é a palavra viva que pulsa no nosso coração. И таким образом слово становится живым для нас. Это не просто историческое слово, которое описывает то, что когда-то произошло. Нет, это слово сегодня пульсирует жизнью в сердцах наших. Louvado seja o Senhor por isso, né? Aleluia por essa. И слава Господу, аллилуйя Богу за это. Então, ainda nesse texto nós podemos extrair rapidamente um detalhe importante que está em Êxodo 12, 11. Еще одна важная... Em comer apressadamente. Desculpe. Еще одна важная деталь, которую нам нужно обратить внимание в этом тексте, да, Исхода, когда говорите с поспешностью ешьте его, это предупреждение. O arrebatamento da igreja será num piscar de olhos, será alguma coisa muito rápida. Восхищение церкви будет во мгновение ока, оно будет очень резким, быстрым. E a igreja precisa estar preparada, assim como o povo de Israel estava preparado. Церковь должна быть уже приготовлена, как народ израильский был приготовлен. Então, lombos cingidos com a verdade do Pai, sapatos nos pés, no caminho que é Jesus, e cajado na mão, a direção do Espírito Santo. Итак, чресла наши должны быть припоясаны истинную от Отца. Обувь на ногах наших говорит о том, что мы идем по пути, который есть Иисус, и посох в руке нашей говорит о водительстве Святого Духа. Exatamente, a igreja precisa estar preparada porque a ordem para a saída pode surgir a qualquer momento, a última trombeta pode tocar a qualquer momento. И церковь должна быть уже приготовлена, потому что повеление может выйти в любой момент. Труба последняя для церкви может прозвучать в любой момент. E assim, meus irmãos, nós temos diversos outros textos, a Bíblia é repleta dos mistérios do Espírito Santo. И очень много других текстов подобных, да, Библия, она переполнена этими текстами, sodержащие taiны Духа Святого. Nós podemos citar, para finalizar a nossa mensagem, aquele texto que mostra quando o povo de Israel chegou diante das águas amargas. Мы в заключении, да, этой проповеди можем еще вспомнить тот момент в Священном Писании, когда народ пришел в меру, да, где были воды горькие. Está lá em Êxodo 15, 23 a 25, quando o povo murmura, né, diante de Moisés, dizendo: nós não temos água para beber.
когда вот в Исходе 15 главе 23-25 стих, когда они туда пришли, и возроптал, да, народ против Моисея, говоря, что нам пить? E o Senhor mostrou para Moisés um lenho, né? E ele lançou sobre as águas se tornaram doces. И Господь, Он показал Моисею на дерево, которое он взял, и бросил в воду, и вода сделалась сладкою. As águas eram amargas, não se podiam beber. Вода была горькой, ее пить было невозможно. Mas o lenho, meus irmãos, aponta para o Senhor Jesus. Но дерево, оно указывает на Господа Иисуса. Deus mostrou o lenho para Moisés. Deus mostrou Jesus para o homem como Salvador. Бог показал Моисею то дерево, да, и Иисус был дан Богом человеком. Aquele lenho foi lançado nas águas amargas. Это дерево было брошено в воду горькую. Fala da morte, da amargura que Jesus enfrentou, mas fala também da sua ressurreição, quando ele ressurgiu, quando ele saiu das águas, né? Quando as águas se tornaram doces, porque a morte foi vencida. Это говорит о смерти, да, Иисуса Христа, когда Он взял всю горечь смерти, греха на себя, но также говорит и о воскресении Господа Иисуса, когда Иисус воскрес. Смерть, она вышла из воды, то есть смерть была побеждена. Então a morte foi vencida. Agora o povo podia beber daquela água. Eles não haveriam de morrer. Eles beberam de uma água que Deus transformou. Итак, смерть была побеждена, народу не было необходимости умирать там, они могли теперь пить эту воду, которая стала сладкой для них. Então, Jesus ressuscitado nos dá a garantia da nossa vitória sobre a morte. Ele venceu a morte e nos dá água viva que transborda os nossos corações. И воскресший Иисус, да, Он дает нам гарантию нашей победы над смертью. Он победил смерть и дал нам воду жизни, которая сегодня переполняет сердца наши. Então, meus irmãos, nós observamos que a palavra viva, ela sai daquilo que está escrito e ela alcança o segredo, alcança o mistério, alcança o profético. Итак, таким образом, возлюбленные, что живое слово, да, оно выходит из слова вдохновленного исторического слова, и оно проникает в пророческое. Nós cremos, a palavra da vida para nós é inerrante, ela é irrefutável, ela é inspirada pelo Espírito Santo. Мы верим в написанное Слово Божье, Слово жизни, оно безошибочно, оно неопровержимо, оно богодухновенно. Mas nós precisamos também da palavra viva, que é revelada pelo Espírito Santo, principalmente para essa hora. Но мы также верим, что мы нуждаемся в живом Слове, Слове, открытым Духом Святым, особенно на данный час, в который мы живем. Então, meus irmãos, a palavra viva é uma ação do Espírito Santo que nos conduz à vida eterna. Итак, живое Слово – это действие Духа Святого, который ведет нас в жизнь вечную. Que o Senhor nos ajude a penetrar nos seus mistérios e que Ele revele a nós a profundidade da sua palavra. Да поможет нам Господь углубляться в тайны Его, да открывает Он нам все сокровище таинств Его, премудрости Его, сокрытой в Слове Его. Que o nome do Senhor seja glorificado. Muito obrigado ao pastor Samir pela tradução. Да будет прославлено имя Его, и я благодарю вас, возлюбленные, за эту возможность делиться и за перевод. Amém. Аминь.